Меня кто-то в подъезде пылесосит. У тебя такое было? Нет. Странно. Наверное, меня пылесосит. В смысле? Что тебя пылесосит? Не тебя пылесосит. Да? Нет, Сеня пылесосит. Ребят, поставьте лайк, подпишитесь на наш канал. Давайте за 3 секунды. Раз, два, три. Подписались, поставили. Спасибо большое. Наверное. Но он же спит. Как он может пылесосить? Если он даже и, наверное, не хотел. А я забыла то, что он до вечера спит. В смысле до вечера? Это как понять? Ну, сейчас день. Зачем ты удалила сообщение? Катя. А. Может, я тебе видео скину.
чтобы посмотреть. Ок. Кать. Что? Я не могу видео заснять. В смысле? У меня не получается. Хотя память очистит на 72%. Может, ты знаешь, что случилось? Кать. Я не знаю, у меня такого не было. Странно это все. Тебе не кажется? Что? У меня сейчас кто-то постучал в дверь. Катя, мне страшно. А дома нет у тебя никого? Есть.
Попроси маму или папу, кто там. Кать. А. У меня дома никого нет. Хотя 5 минут были назад. У меня дома был папа и моя сестра. Но их сейчас нет. Посмотри потихой в козырек, кто там. Я не могу видео заснять. Ты же это знаешь. Что? У меня сейчас компьютер не работает. Он не включается. Почему? Я не знаю. Кать. Что?
У меня компьютер странно ведет. Он включается, то нет. Что происходит? Может, у тебя где вентилятор останавливается и включается? У меня было так. Давай я попробую тебе фото скинуть. Огдов. Вой. Это вентилятор. Нет. Это глазок. И кто там? Не, никого.
Кстати, у меня дверь в комнате заперта. В смысле? Вообще заперта. До этого была открыта. Да. У тебя дома нет никого? Нет. Ну, компьютер заработал. Я не понимаю, что за странности. Ты думаешь, я понимаю? Нет. И вообще капельки не понимаю. Я тоже. И что мне делать? Если у меня дверь заперта.
и что ты молчишь? Я тут меня мама звала. Что мне делать? Минуту.